Отличная колонка, и такое, по идее, тоже выдержит. Конечно же, если бы пнул я, было бы по-другому, но она все еще жива. Даже на Алиэкспрессе колонку покупают, особенно на распродажах, которая, кстати, сейчас идет. Защита от влаги и пыли IPX67, и это проверено не одной сотней блогеров. Ее очень любят пинать, топить и разбирать. Технология Extra Bass обеспечивает насыщенное звучание низких частот, но при этом даже на максималках не пожирает высокие, и 16 часов автономности на одном заряде – это, конечно, сильно. Колонка не без недостатков, как в конструкции, так и в звучании. Динамик монофонический, работает как по проводу, так и по воздуху. Девайс топовый, это же Sony, сейчас быстро расскажу. Tube 795, всем привет, вы на канале Польза.нет, меня зовут Саня, ежемесячно я разыгрываю 5 Mi Band в 5 серии за лайк, подписку и комментарий к любому видео. Конкурсов под конец месяца всегда много, все условия в описании. Сейчас в розыгрыше еще беспроводные наушники Vivo и 2 экземпляра наушников Mixsider E9 Pro. Посмотрите, что для того, чтобы их получить, нужно сделать. А теперь я расскажу вам о портативной колонке Sony XB12. Покупал я ее на Тмоле во время лютой распродажи. Пришла за одни сутки, тестирую ее около месяца. Упаковка. Коробка, как вы заметили, миниатюрна. Внутри 3 инструкции с гарантийным талоном, все максимально понятно и с картинками. Колонка, позорно старый кабель для зарядки USB-A, micro-USB, ремешок и все. Форма колонки в виде цилиндра. Почти вся колонка покрыта soft-touch пластиком. Элементы управления расположены на фронтальной части устройства. Клавиши утоплены в отдельный блок. По физической составляющей у колонки есть индикатор зарядки аккумулятора, кнопки регулировки громкости больше-меньше, кнопка включения-выключения питания, кнопка Pairing для подключения колонки к устройству по технологии Bluetooth, ADD, выбор режима стерео и двойной для подключения второй колонки, кнопка Play-пауза. Кнопки механические, прорезиненные и тактильно очень приятные. Разумеется, в колонке имеется заглушка с уплотнителем, закрывающая отсек, в котором находится вход 3,5 мм мини-джек аудио и порт micro-USB версии 2.0. Там же, кстати, находится клавиша Reset. Через мини-джек колонку можно подключать к любому источнику. Разбирается колонка очень просто. Противоударной она не является, но падение переживает у большинства людей с легкостью, в том числе у меня. Размеры и вес вы видите сейчас на экране. После входного пинка при тесте в ролике колонка получила один маленький скол, но функции у нее не пострадали. Цветов у нее море, а именно 9, включая белые и розовые. Сразу предупреждаю, канал, возможно, смотрят дети, которые еще не учили физику 8 класса. Поэтому всем, кто не в курсе, звучание через YouTube у любого аудиоустройства не передать физически. Это обман, рассчитанный на тех, кто не учился в школе или просто забыл и проспал. Но ввиду того, что данная колонка продается в любом магазине, протестировать звук лично не составит никаких проблем. Ну а потом уже купить дешевле на Али, либо в любом другом магазине, в котором будет ниже цена. По железу у Sony один активный динамик наверху, один пассивный на дне. Активный на мощность 5 Вт. Заряжается аккумулятор долгих 4 часа 30 минут, и на средней громкости заряда колонки хватает на 16 часов. При том, что эта средняя громкость, по мнению Sony, номинально по факту это 27% от максималки. Защита от влаги IP67 можно слушать на глубине до метра, не дольше 30 минут к ряду. Но желательно, конечно же, ее не топить. Это вам не IPX8. Хотя в ванной использовать можно без проблем. Нужно сразу понимать, что колонка играет супер хорошо, только на максимальной мощности. Ступени повышения здесь, кстати, странные. После половины громкости резко она увеличивает мощность. На 100% звук в кашу не превращается, звучание очень чистое и объемное. Bluetooth древней версии 4.2, в наличии есть микрофон, использовать как громкую связь ее можно. Монофонический динамик 46 мм. Вызов голосового помощника без рук, типа OK Google, не поддерживается. Хотя, опять же, голосового помощника через кнопку вызывать можно. Sony комфортно слушать и ловить нирвану меломаном только на 100% громкости, как я это уже говорил. А при достижении заряда в 50% на этой сотке автоматом включается стамина, эко-режим, который не отключить. И это лютый фейл. Sony работает только с кодеками SBC и AAC, именно эта колонка. Здесь нет aptX и нет LDAC, как у некоторых старших ее собратьев, которую я, кстати, купил. По Bluetooth иногда бывает задержка звука на полсекунды, но не во всем и не со всеми девайсами. С моими топовыми телефонами колонка не имела задержки. С лоукостом из разряда Poco M3 задержка была. Ремень фиксируется в закрытом положении в форме пуговицы. Сама по себе колонка очень крепкая и прочная. Есть возможность подключить вторую колонку, тогда у вас будет стерео. Недостатки: очень
марки и не полностью резиновый корпус, липнет пыль, отсутствует приложение, морально устаревший micro-USB, нет модуля NFC, на полной мощности на улице, если на улице минус, колонка держит максимум минут 40, потом звук становится тише и менять его нельзя. Притом она разряжается практически моментально. Не особо удобный тканевый ремешок, он здесь сделан для детской руки, во всяком случае даже на мое запястье его не надеть. Нет подсветки, монозвук, для стерео нужно покупать две колонки. Нет разъема для флешки, нет FM-радио. Время зарядки могло бы быть и поменьше. И отсутствует функция ухода в сон или автоотключения при отсутствии сигнала. Микрофон не супер, на максималках колонка играет всего 5 часов и древний Bluetooth версии 4.2, как я уже говорил. Плюсы: кнопка под сброс, это конечно вещь, у кого колонка начинает глючить. Материалы и внешний вид, это конечно топ. Для домашнего использования без претензий на аудиофилию мечта. Можно в ванной использовать без проблем, можно на улицу таскать, можно на велике катать. Мощные, но по мне неестественные басы появляются на громкости выше 50%. Лучший звук за этот ценник, что я встречал среди таких габаритов. Цена. Я покупал лично за $26 по ссылке в описании к видео, но была распродажа. Они у Sony проходят, к сожалению, редко. И это дело моментально разбирают. По ссылке в прикрепленном комментарии есть мой телеграм-канал с промиками и скидками. Я как раз, когда покупал эту колонку, как некоторые мои подписчики успели, купил еще Sony XB23 за 4400 рублей. А это прям очень бодрая скидка была. Притом это было довольно недавно. Резюмирую, мне колонка понравилась. Покупал бы я ее за полный ценник? Конечно же нет. Есть колонки Мифа, которые дешевле и не сильно проигрывают звуки, притом выигрывают в функционале. Есть у Анкеров маленькие колонки. По ним обзоры вы можете посмотреть по ссылке в правом верхнем углу экрана. Их за полный прайс я советую однозначно. Пишите, делать ли обзор на новую колонку Tronsmart или на Sony XB23. Что первое вы хотите увидеть? Подписывайтесь на канал с колоколом, ставьте лайк за труды. Завтра будет обзор сравнения наушников SoundPits, скорее всего, или обзор на проектор. Спасибо за просмотр, девайс сюда или нет, Пользанет даст ответ. Добра и удачи вам, дорогие друзья.